была с кабинетами И они не справляются, они хотят наших советов. И для этого они на вас не Это неправильно. И самоуправление, и, э, так сказать, керевництво. Тоже все построило и руководство, и выборы, все построило сверху. Это совершенно неправильно. Если мы придерживаемся... или комитета, комиссии должны создаваться по инициативе СМИС являться основным самостоятельным рабочим органом то что, минуточку, то, что называется керевным, керевным органом правления, это то, что мы сейчас имеем, и председателем там, головой, как угодно если иное год, да, то есть это не что как исполнительный орган решение комиссии. Нет, комиссии. Более того, сама комиссия, комиссия? создается, выбирает председателя, и Он неправильно Вы говорит. и председатель входит в исполнение. 12 комиссий. Комитетов, комитетов. Я хотел бы еще остановиться насчет Регламент соблюдайте. Три минуты мы дали, значит, На сегодняшний день, я объявляю, что на сегодняшний день инициативой э, представителей громадской рады создана комиссия, которая называется Комиссия с контролем эффективности и бюджетных коштей для ресурсов Харьковского региона против идеи коррупции и против идеи саботажа саботажи державных интересов. Значит, есть представители, желающие записаться в эту комиссию, пожалуйста. за Я должен за... работать. Брониславович есть идеальные схемы, когда, в принципе, спільнота то можно самореализоваться очень быстро. Все мы прагнем реализации этой І до цього ідеалу, але тим не менше, я звертаю вашу увагу. По-перше, все, що стосувалося пропозиції пана Калашникова по формуванні комітету, я не знаю випадків, <головина> о, кому відмовили, сказали, прийшов, я хочу в корупції, ні, кажуть, наук". в науку. Формувалося все попередню роботу. Якби ми чекали, щоб кожен член громадської ради прийшов і визначився, то це пішло б не пів року, це пішов рік. Ми підходимо до того, що вже першого кварталу немає, а в нашій плану роботи немає. Тому я вам ще раз звертаю вашу увагу. Комісії... Зверху це створювалося в тому, що пане Галашніко. Якби ж ви прийшли, принесли 27 січня. Так, На, наступний день, після засідання, я, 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 не я, я вас я. не не перебував. Я включаю. Ще раз звертаю увагу. Ми повинні створити свої регламентні документи. Чому? Тому що далі ми не зробимо ні кров. Якщо хтось вважає, що громадська рада створена для того, щоб створювати регламентні документи, то в принципі хай працює в цьому напрямку. Якщо вважає більше, що такі, то, на світі все-таки проходить до якісь конкретні реалізації проєктів, планів і, і запитів, то давайте тут поставимо про міжну Петрона Вінні, будь Теперь, что комитет. У нас отдельное питание по комитетам, по их названиям. Это пропозиция будет затверждаться решением Народное поговорим, пропозиції того, часу и так уже Уважаемые коллеги, для того, чтобы организовать нашу работу, мне кажется, что нужно было бы немножко больше провести организационных моментов. Ну, ближе. Вы, вы возражали, если бы здесь у нас при входе в зал стоял бы стенд, на котором первое висела повестка дня. Это раз. Я не сомневаюсь, что половина зала даже не представляли эту повестку дня придя сюда. Тот самый регламент, о котором идет речь, он тоже неплохо бы, если бы он там висел. Тогда можно было бы полчаса тем, кто здесь в зале просто находился, могли бы просто с ним ознакомиться. Третье. Я не мог получить точный электронный адрес. На сайте? На каком сайте? Напишите, пожалуйста, какую увидят точно, не Ольга а Семеновна не могла ответить на этот вопрос, никто из регистраторов. где этот электронный адрес, чтобы человек действительно, и тот, который получил доступ к интернету вчера, и тот, кто пользуется им постоянно, могли бы посмотреть ну, все думаю, это, включая ну, и проект обсуждаемого все и все сейчас регламента, да. То есть организационные моменты они совершенно не доработаны. Я хочу это обратить на это внимание. Есть один концептуальный момент, который, так сказать, мы разошлись, так сказать, во взглядах с товарищем секретарем нашего совета, который считает, что вот те, кто здесь собрался, они не должны лоббировать некие интересы. Так вот, это концептуальное заблуждение. Люди, собравшиеся здесь, которые работают на общественных началах, безвозмездно, значит, да, там, как говорила мудрая сова из мультфильма, они, это цивилизованное лобби по тем вопросам, которые они знают, и которыми они занимаются профессионально. И они пришли для того, чтобы подставить плечо губернатору, чтобы он, руководствуясь именно их знаниями, их пониманием, их советами, он мог бы потом выбирать эти решения. Потому что опираться можно может только на то, что оказывает сопротивление. Это значит, губернатор спросит иногда нашего мнения, этих комитетов, как, о которых идет речь. Вот если мы понимаем это, что мы здесь цивилизованные да, а они в частных интересах вот собрались какие-то вопросы решать. Я был лидером конфликта. Один член правления ушел. И именно поэтому, что нет понимания ни у председателя, ни у секретаря того, что мы являемся здесь цивилизованными лобби своих общественных организаций, которые, делу которому мы служим и нами не надо манипулировать. Вопрос. Дорог. А кто возражает против ваших слов? Откуда Никто. вы взяли, что? По сути, по там все согласны. Это раз. Мы не, мы не увидели разногласий. Второй. Кто знаком? Вы говорите адрес нашего, нашего сайта. Продолжаем все правильно.

Прошу простувати, хто з працюючи ознайомився з положенням з регламенту, які пропонуються для голосування.

Начальник управління секретарем є. Він не міг зорганізувати, може йому потрібна допомога. Губернатор, цю допомогу йому. давайте гроші на